Рабочие лайфхаки чистки зубов собаки, если хочешь избежать зубного камня, боли твоего питомца и стресса от чисток под наркозом. Тогда тут главная регулярность, хорошо прочищать все зубы и эффективная паста. Именно поэтому первое, что я использую, это фиксатор челюсти. Так процедура проходит быстрее, без драк, и у меня есть доступ ко всем зубам. Если в комплексе использовать этот гель для зубов, который классно счищает налеты и успокаивает десна благодаря комплексу натуральных трав, то зубы вашего питомца всегда будут здоровы. Если хочешь также, артикулом я поделюсь в описании.